Друзья, посмотрите, сколько НАКа заказали клиенты. Почему? Потому что уже есть первые результаты по этой новинке. Это продукт аналог АЦЦ, но здесь эффективность этого продукта выше. Почему? Потому что он работает как детокс, плюс он работает на бронхолегочную систему и вдобавок еще на печень, то есть стимулирует работу клеток печени. Поэтому сейчас у кого серьезный кашель, у кого застарелый кашель, у кого только начинается какая-то простуда или сухой кашель, обязательно забирайте этот продукт. Он продается только через интернет-магазин, или вы можете обратиться ко мне. Свой собственный результат могу сказать, что я почувствовала этот продукт буквально на второй день применения после сухого, очень резкого кашля и очень сильного деления горла. Поэтому вот такая вот новинка.